современном мире, когда очень быстро все меняется, когда огромный поток информации поступает, когда требуется решать разнонаправленные задачи в короткий промежуток времени, такие занятия позволяют вовремя собраться, найти силы, посмотреть немножечко другими глазами, свежим взглядом на происходящее и эргономично использовать имеющийся ресурс для принятия решений. И вот прелесть этих занятий в том, что они позволяют раскрыть для себя новые точки зрения, новые пути выхода, новые точки сборки для какой-то привычной ситуации, в которой ты немножко подзастрял. И по-другому, более спокойно, более осознанно подойти к тем задачам, которые перед тобой стоят. Спасибо.